Здарова, пацани! З вами Гріша Єблуношка і Ярема. Коротше, ми з Яремою недавно побачили один американський пранк. Значить, Ідея ролика така. Він буде сьогодні у нас сліпим хлопчиком. Покажи зараз Ярему. Ярема, типу, сліпий хлопчик. І він сьогодні буде просити в людей розміняти йому 10 гривень, але буде простягувати 100 гривень. І подивимося, яка совість наших українців, чи заберуть вони 100 гривень, думаючи, що хлопчик думає, що то 10 гривень. Він буде першим тестером, а я буду другим. Він буде зніматися вночі, а я тільки в днівному світі. Розміняєте мені, будь ласка, 5, 5, 5, 10 гривень. Не, це треба йти або банк або десь. А э, не могли бы вы мне разменять 50 гривен? Это 500 гривен. 500? Да, это 500. Ой, извините. Не, не могу. А, все, извините, спасибо. да, я знаю дорогу. Вывышли, будь ласка, я тут ходочь. Есть тут ходочь. вы можете мне помочь? Как? Разменяйте мне 10 гривен на 2 пятерки. А тебе 100. Ой, спасибо. Я просто две купюры взял. Извините, а вы не могли бы мне разменять 50 гривен, если у вас есть? Так у вас 500 гривен. Что? У вас 500 гривен, а не 50. Где шнурки развязаны? Ой. И, да. а... и, и справа, и слева. Ой, дякую. Не надо помощь? Не, не надо. Вы, извините, а вы могли бы мне разменять 50 гривен? если у вас есть. Это 500 тебе. Что, что это? Это 500. Ой, припу, извини, спасибо. Ой, ты кто схем, Вы можете мне допомогти? Что вы, вы можете мне разменять 10 гривен? А? Вы можете мне сейчас на 2 пятерки 10 гривен разменять? А, сотку по десятке или что? Ой, это сотню я простягаю. Извините, извините. А здесь. Что? Ну, здрасте. А вы не могли бы мне помочь? А, разменять мне 50 гривен? Нет, у меня нету. Не могли бы разменять? Только карточка, я рассчитываю. А, извините, извините. А могли бы мне помочь вы? А, а, Если у вас есть, могли бы мне разменять 50 гривен? 50? Да. 50. По 10 там что было? А, да, там 50, 50. Ага, все, спасибо. Спасибо. Только взял пятисотку. Сука, Саня, иди за иди загоняй, я не пойду за ним. Слышишь? Саня, иди забирай его. Бля. бля, чувак, это пиздец. Да, ты что гонишь, он смотри, говорит мне, да, две десятки и двадцатку положил. Ну, что, пацаны, вот так вот. Короче, нас киданули сегодня на 500 гривен. Мы, мы не пошли забирать у чувака бабки. Бля, жестко. <laughs> жестко. Короче, у Ярема вчера никто не взял. Ну, Ярема давал сотню, я давал 500. И, блядь, на 500 чувак взял. Короче, пацаны, если этот видос наберет 50 тысяч лайков, то мы расскажем, куда делась Дашка и Толян.